Как говорилось мной уже ранее, работы на нашем путепроводе проводит наша субподрядная организация ДРСУ-59, которая специализируется на ремонте мостов, путепроводов и так далее. На сегодняшний день, как все знают, у нас одна полоса закрыта для движения, на которой проводятся работы. Но вот буквально осталось несколько дней, на ней работы заканчиваются. Нам буквально надо дня 3-4 для того, чтобы бетон набрал свою силу. И мы планируем буквально вторник-среду заасфальтировать данную полосу, открыть ее для движения транспорта, после чего приступим к аналогичным работам на второй полосе. После того, как будут сделаны все работы на второй полосе, мы ее тоже заасфальтируем, после чего вынуждены будем примерно на 7-10 дней закрыть полностью движение на данном путепроводе, для того, чтобы подрядчики могли смонтировать стыки. К сожалению, по частям их нельзя монтировать, нужно только полностью. Поэтому 7-10 дней нам необходимо будет на данное мероприятие. После чего, как мы планируем, 1 ноября открыть путепровод для движения.